Серпухове продолжается ремонт тротуаров и внутридворовых проездов. Рабочие приступили к благоустройству микрорайона Весенний. На улице Горького все готово для укладки нового тротуара. Полностью обновят участок от пересечения с Подольской до Весенней. Старый асфальт уже демонтировали. Сегодня приступили к установке бордюров. На улице Подольской у дома 57 сделали фрезеровку старого асфальта. Разбитые ямы засыпали щебнем, провели подготовительные работы и уложили новый асфальт, который уже радует жителей. Дальше по плану ремонт дорог во дворах домов 105А и 107 по улице Советской. Здесь предстоит выполнить большой объем работ. Обновят порядка 2000 квадратных метров дорожного покрытия.